Не очень хотела, конечно, снимать себя, но не могу не запечатлить сия день. Настя, что здесь делаешь-то? Ловлю судаков. М. Ты что с камерой? Да, она просто чуть-чуть грязная. Не так лучше. В общем, рассказываю. Весь день был жуткий ветер. Рожа вся обветрилась. Мы стояли днем на сама с утра до часа. Ничего не поймали. Решили, что нам нужно пойти пожарить картошки. Приехал Сашка. Вот. Пожарили картошки, волна, барашки, ветер. Настя говорит, поехали джиговать, поехали джиговать, поехали джиговать, поехали. Думаю, ну ладно, я говорю, Настя, ну не езжай, давай посидим, кино посмотрим. Она, нет, поеду. Думаю, куда я ее по волнам одну отпущу. В любом случае поеду, если соберется. Приехали, встали в Луково джиговать. И что? Аленка поймала маленького судачка, его отпустила. А Настя? А Настя? 3 бершей. 3 бершей она поймала. Зачетненьких. Да, здесь тишь. Да гладь. Никакой тебе волны. Поймать. Да, мы хотим поймать сома. Очень на джиг. Мы здесь уже половину речки прочесали. Проверили чужой перемет. Вот нам с тобой на память, Настя. Никого. А наши крайние вечерние зорьки на этой рыбалке. Да. Бабы развлекались как могли.